Вот, приехал третий полк, третий батальон с Пензы. Сначала мы жили вот в таких самодельных палатках. Пошел дождик, пришлось переехать. И то прежде чем пошел дождик, был коровник раньше здесь. Сейчас заехали вот в другой коровник. Все, блядь, уже заболели, все мокрые. Вон там ребята. Вот я хуй, типа, блядь, загон или что тут. Ходим, блядь, по говну. Тут вон тоже ребята все тут намастерили, блядь. Ни окон, ни дверей, блядь. Все, блядь, открыто. Мокро. Тут вот спим мы, блядь. Солому кинули на бетон. Люди вон некоторые, блядь, в проходах спят. Вот, блядь, наша, блядь, армия, нахуй. Мобилизована. А. Сушиться негде, блядь. Но это еще только начало, там есть еще другие ангара, блядь. В таком же говне живем, блядь.